коллектив, послужный состав играющих команд. Команда Дом природы выступает в черный кабинетный футбол. Номер 1 Даниил Кирпичный. Номер 4 Андрей Малюгов. Номер 10 Исмаил Устав. Номер 11 Стас Семенов Семенков. Номер 7 Кирилл Яворский. Номер 9 Евгений Касай. Номер 12 Номер 15 Александр Захаров. Номер 8 Евгений Павлюк. Номер 2 Владимир Суслов. Команда «Локомотив» первый командный футбол с первой половины. Команда «Локомотив» играет в зеленый футбол. Номер 43 Антон Лазарев. Номер 9 Дмитрий Светков. Номер 11 Игорь Герасимов. Номер 5 Игорь команды Дом природы Исмаил Устав 1-0. По 4 номера за команду «Локомотив» играет Денис Жинкин. Номер 21 Александр Федоров. Номер 19 Александр Шевраев. Номер 20 Андрей Нестеренко. Номер 16 Михаил Симонов. Вечер будет бригада в составе Михаила Гиндер, город Симферополь, Олег Мартынов, поселок Красногвардейский. Сыграно 2 минуты первой половины встречи со счетом 1-0 впереди Дом природы. Привет, как утро? Команды Дом природы, первый командный футбол, первой половины. Не забивает мяч в переворота. Достали их.
Играйте сейчас тайм-аут, надо не объяснить. Гоша, играй в футбол! Кто просил тайм-аут? Никто не просил тайм-аут, но взяли игру, что вы делаете? Какой тайм-аут? Гоша, играй! Олег, тайм-аут взяли! У команды Дом природы шестой команды «Бог» первый повреждений. Выбивается номер 9 Время! Право, Ты снизь, Вложи в ногу, Гоша, куда ты? Закрывайтесь, закрывайте. Вратарь команды Дом природы. Во окончании третьей половины я вам подаю правила.
Команда «Отдел природы» берет минутный перерыв. Вот как надо, тайм-аут. Судья всегда прав. Вот они все по команде, видите, где они все сейчас проводятся. Да, у нас сейчас а вот здесь вот 5 человек вот сейчас вот он, раз, два, четыре, Исма. Вот, красногодишный еще есть в этой команде. Сегодня будет победить рекорд Крыма. Команда, которая придет рекорд, будет называться «Локомотив». Она в течение уже 5 минут играет у соперника 5 баллов. Если ни одного балла, ничего не можете сделать. Игорь подписался, но не верит. У команды «Локомотив» третий командный пол, четвертый командный пол, вот первый половине стиля. Минута, минута. Один тут еще. Таня, Саша! Чё? Раньше на свободный прием! Саша, ближе к игроку. Побежал, Дэн, да, хорошо. Левый не так. Через пальцы. Хорошо.
Лево, палец, вниз! После слов. Даем, блядь, сзади! Закрой ты рот. Лево, палец, лево! Команда «Ломакатин» первый красный пол во второй половине встречи. Лево, лево! И на центр, на центр! Сразу убегай. Спасибо. Спасибо. У команды «Ломакатин» второй командный пол во второй половине встречи. Двадцатый номер Артур Сидоренко, 3-0. Толик, счет. Не с ним играй до конца. Саня со своим делом. Ой, здорово. Здесь мы что-то делаем. Саша, ты игрок.
депутатов для того, чтобы голосовать. Прав я или не прав? Второй командный пол. Во второй половине. Саня с бьющим. Саня с бьющим, блядь. Команда «Локомотив» и командный пол. Во второй половине. Команда «Локомотив» четвертый командный пол. Во второй половине. Команда «Добрый лодки» и командный пол во второй половине. Бой, стену, стань вторым стену. Да. Левее, ну, левее, левее, вот так.
0. Команда «Дом» приводит перед минутой перерыв. Какой номер? 23? Садись! Сразу садись! Говорю им, отойди. Мишка, садись сюда. А это уже выгодно. А, не сюда. Иди, смотри, что делать. Я не пью такую ванну, да, Мишка? У команды «Дом» приводит четвертый командный пол. Во второй половине встречи. Зеленый аут. Так не оттуда уходит! Анюта, Сера уже не играет нигде. Я так и поняла. Мы с Петей в прошлый раз. А Сашка не играл. А у них ответственные экраны продали. Сегодня Легион играет. Они же за Соколом. Я думаю, что они выиграют. У команды «Локомотив» пятый командный пол во второй половине встречи. Тайм-аут. Воу.
команды «Дом природы» пятый командный гол во второй половине встречи. Сколько осталось? Шестой командный гол. И сегодня министр внешнего вооружения. Не забивает. И Серебровый после удара. Не давай мяч, пусть лезут нахер. Я с поля не видят. Да давай, блядь! Пошла последняя минута встречи. Шестой командный гол. Вторая команда руководил, проигрывается метровый крутой удар. И свисток сразу. Его пробивает 10-й номер команды «Дом природы» Исмаил Устар. И не забивает.